И вообще, где ужин? Муж с работы пришел. Ой, глядите на него, распетушился, хвост распустил Это свой. я не хвост распустил, Валюха, а тебя распустил. Да ты шо? Да. Ага. Но только ты смотри. Я ж тебе не зая, я долго терпеть не буду. Да ты тоже смотри, я ж тебе не Котя. Коленком под зад как дам, так и вылетишь из дома. Шо? Кто? Кто? Ты! Да ты что, нюх потеряла, что ли? Ты забыла, кто в доме хозяин? Так что, выходит, забыл.